Ребята, всем привет! И сегодня я вам вот что хочу рассказать. Хотел уже давно снять какой-нибудь ужасающий репортаж, но, ребята, я, честно говоря, не знаю, где мне его снимать точно. Последний раз пацаны мне в сообщениях писали. Съезди в Пензенской области есть такое место Теряевка. Я сначала у них узнал, что значит Теряевка. Они мне сообщили, что есть такая деревня, которая половина заброшенная, но мирные жители там все еще живут. Вот, и, короче, ребята, что я подумал, я летом соберу пацанов и отправлюсь на скутере с ними в эту заброшенную Теряевку. Попытаюсь узнать, что там на самом деле есть. Но такое ощущение, что меня притягивает к ней. Просто притягивает напросто. Я не знаю, почему именно, но похоже, что что-то мое ощущение хочет там увидеть. И что я там засниму, я пока еще сам не знаю. Мне до лета это надо все разузнать по интернету и потом уже только отправляться туда. Ну ладно, ребят, сейчас не об этом. Я вам вот что хочу сказать. Вчера ночью, когда я захотел уже спать, было где-то 23:00. И вот, ребята, родители мои уже спали. Но, как вдруг я начал слышать, что у меня здесь по комнате кто-то то ходит, то скрипит чем-то. Но, ребята, я не знаю. Сегодня вроде бы такого не было. Но потом через час опять началось то же самое, что и ночью было. Я не знаю, что это было. Но похоже, что что-то все-таки необъяснимое в моей комнате. Ну, и когда я, конечно, решился проверить, что происходит в моей комнате, вы не поверите, ребят, я потом еще на первом этаже на кухне услышал странные звуки, словно как будто бы родители мои не спали. Я не знаю, что это за звуки такие были, но я попытаюсь, если получится, заснять сегодня. Поэтому я решился этот видеоролик для вас снять. Не знаю, что попадется страшное мне и на камеру что, но надеюсь, что-нибудь нормальное. И не слишком жуткое, я пока еще сам не знаю. Ладно. А сейчас, ребята, я вам что хочу сказать-то. Сейчас, по крайней мере, я... Вот, телевизор у меня включенный. И сказать честно, вот у меня вещи здесь висят. Но вы на это не обращайте внимания, это не важно. Вот, и короче говоря, вчера, когда я здесь уже спал, вот здесь вот, я начал слышать, что вот здесь вот все время кто-то ходит. Хотя по ковру чуть тоже стоп был не слышен. Как будто кто-то действительно ходит. Не знаю, что получится заснять. Надеюсь, что-то умудрится. Ну, я попробую пройтись по дому. Может быть, все-таки что-то замечу. Подозрительное и странное. Сейчас, по крайней мере, я нахожусь совершенно один дома. Здесь тоже вот телевизор работает. Но я не знаю, что здесь такое будет происходить. На улице, сами знаете, что осень и зима уже скоро наступает. Ладно, сейчас посмотрим, что будет происходить самое жуткое и страшное дома. Ребят, я на всякий случай лучше выключу этот телевизор, чтобы было получше все заснять. Ну, у себя в комнате я, по крайней мере, ничего не буду
лучше не буду выключать, потому что, ребят, все равно хочу сказать вам честно, я немножко темноты чуть-чуть побаиваюсь, но иногда у меня такое не происходит. Вот. Вот это сейчас, ребят, я честно скажу, я дверцу эту не трогал. Она сама открылась. Ребята, зададите вопрос, почему так все странно выглядит? Все потому что дача у нас, как бы вам сказать поподробнее. В общем, здесь у нас газ. Ну и, в общем, скважины у нас здесь нету, поэтому приходится так нам на даче. Но не знаю еще, сколько мы будем на даче находиться. Вот. Ребят, вот сейчас прислушайтесь. По столу кто-то стучал. Вот именно по столу кто-то стучал. Эй, дома еще кто-нибудь кроме меня есть? Отзовись. Ребят, вот сейчас вот в том месте где-то я слышу странные звуки. Вот сейчас прислушайтесь. Не знаю, пока ничего не слышу. Но, блин, жутко все равно. Ребят, я не знаю, что происходит дома на даче. Но похоже, что это явно страшно. Что говорит, я даже сам не знаю. А здесь полная темнота в комнате. Нет, я здесь лучше все-таки свет лучше включу, потому что, блин, так будет очень трудно заметить, что происходит. Вот сейчас кто-то по голландке вот стучал. Ребят, что я заметил? Смотрите, я сейчас вот рукой шевелю гладильную доску. И кажется мне, что если что-то ее зашевелит, это уже будет явно доказано мною, что здесь совершенно я не один. Но, ребят, хочу вам сказать, что страшное для меня это очень жуткое. Я, честно говоря, когда начал снимать свой канал, еще с прошлого года, с октября месяца начал, но я его сразу в интернет не выкладывал. И, ребят, хочу вам сказать честно. Вот, вспомнил, что хотел вам сказать. Кто знает Зомби Чеза, канал Зомби Чез, пишите в комментариях. Обязательно пишите в комментариях. Вот, кто подписан на него. Обязательно пишите это предположение в комментариях. Кто на него подписан.
Да, вот, кто на него подписан, пишите в комментариях. Я, например, на Зомби ЧЗ подписан. Ребят, сейчас я не шучу. Может быть, сквозняк, но ощущение было такое, словно как будто бы дверь что-то открывает. Так, лучше выключу уже здесь свет, потому что потом родители еще будут на меня ругаться, что свет включенным оставил в комнате. Ладно, телевизор я еще ничего не говорю, но вот то, что вот за дверью, вот это самое страшное. Блин, ребят, мне вот сейчас показалось, что в окне кто-то был. Хотя никого нету. Ребята, это было правда. Мне не показалось. Мне сейчас уже не по себе. У меня сердцебиение очень сильно стучит сильно. Я не чувствую даже... Типа, один холод только меня погрузил. И мурашки по телу пошли. От такого. Между прочим, такое событие у меня уже дома происходит не первый раз. Последний раз было в прошлом году, в ноябре месяце. Случилось это как раз тогда, когда именно мать моя находилась дома со мной. И дома происходили странные события. В том смысле, что вещи падали. И на столе все время что-то происходило. Вот, я это все записывал на свой фотоаппарат. Но я эти видео, к сожалению, отправил в Инстаграм. Свой Инстаграм. А потом я удалил Инстаграм. Но надеюсь, что сейчас пока все будет нормально, потому что, как я заметил, что уже все. О, блин, это оказывается здесь вот так листок все время шатался, словно как будто кто-то находится за окном. Ну, что вам, ребят, хочу сказать, пишите в комментариях, что может происходить у меня дома. А также не забудьте подписываться на мой телеграм-канал Мировой, чтобы не пропускать интересные, страшные видео. Ну что ж, я с вами прощаюсь, до следующего видео.